уронили мишку на пол, оторвали мишке лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мяч. Идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска кончается, сейчас я упаду. Спать пора, уснул бычок, лег коробку на бочок. Сонный мишка лег в кровать, только слон не хочет спать. Головой кивает слон, он слонихе шлет поклон. Зайку бросила хозяйка, под дождем остался зайка. Со скамейки слезть не смог, весь до ниточки промок. Подпишись на канал.